мусульманина перед другим мусульманином. 4 вещи для мусульманина является обязательным выполнить по отношению к своему брату-мусульманину. Навестить его, если он заболел, присутствовать на его погребальной молитве, если он умер, ответить ему, если он пригласил, и обратиться за него с мольбой, если он чихнул. Что делать чихнувшему? Первое. Прикрыть лицо ладонями. Если кто-либо из вас чихает, то пусть прикроет свое лицо ладонями, чтобы приглушить звук. Второе. Произнести дуа. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамдулиллахи Раббиль Алямин» – «Хвала Аллаху, Господу миров». Третье. Ответить на «Ярхамукаллах». А он пусть им ответит «Яхдикумуллах ва юслиху балякум». Да поведет вас Аллах прямым путем и приведет в порядок ваши дела. А он пусть им ответит «Яхфирулляху лана валякум». Да простит Аллах нас и вас. Что делать, если кто-то рядом чихнул? Первое. Произнести дуа. А ему, тому, кто чихнет, следует сказать «Ярхамукаллах». Да помилует тебя Аллах. Если кто-либо из вас чихнет и восхвалит Аллаха, то обратитесь за него с мольбой. А если он не восхвалит Аллаха, то не обращайтесь. Однажды 2 человека чихнули в присутствии пророка, да благословит его Аллах и приветствует. И одному он сказал: «Да помилует тебя Аллах, ярхамукаллаху». Другому же он этого не сказал. Тот, кому он этого не сказал, спросил: «Почему, когда чихнул такой-то, ты сказал: да помилует